Nomad World NS представляет. В эпоху, когда судьбы народов решались в седле, наши предки не преклоняли колени перед мистикой. Они верили в силу, стальную дисциплину и братство. Имя Кокбору, небесный волк, дало название суровой школе жизни. В те времена джигиты защищали стадо, загоняя волков верхом на конях, а после, чтобы отточить навыки, отбирали тушу друг у друга. Так рождался главный закон кочевого общества. Один в степи не выживет. Сила народа в нерушимом единстве. К VIII веку, во времена могущества Великого Кыргызского каганата, эта традиция стала главной военной академией империи. Тяжелая туша улака имитировала раненого брата по оружию, которого нужно было вытащить из боя. Поднять ее на галопе, прорвать кольцо врага – это был государственный экзамен, кующий непобедимую кавалерию, способную контролировать земли от Сибири до Великой Китайской стены. Но сердце этой истории бьется в груди боевого коня. Тысячелетия назад, еще в эпоху древней андроновской цивилизации, наши предки первыми приручили дикого скакуна. С тех пор говорят: конь – это крылья джигита. В жестоком котле улака конь – не трансформ, он боевой брат. Настоящий скакун сам идет на таран, бьется грудью и понимает всадника без поводьев. Слабые здесь не выживают. Империи рождаются и исчезают. Рассыпаются в прах каменные крепости. Но этот дух остался намертво вшитым в кровь кочевников, в кровь кыргызов. И пока в наших горах джигиты седлают своих коней, бесстрашно бросаясь в центр круга, дух Великого Кыргызского каганата не сломлен. Он продолжает жить.